Перед вами выступит самая что ни на есть рэповская команда нашего города. И многие из вас уже, наверное, догадались, как она называется. Да, действительно, это группа «Союз М», или, как их еще иначе называют, «Союз молодежи». Совсем недавно «Союз молодежи» вернулся из Рязани, где выступал на фестивале «Рок-дэнс Черный кот» и стала там лауреатом. Если бы вы видели, как их встречала Рязань. Впрочем, у вас еще не все потеряно. Наши коллеги из рязанского телевидения пообещали прислать нам пленку с записью этого фестиваля. И мы надеемся показать ее вам полностью. Ну а группа «Союз М» продолжает работать над своими новыми песнями. Благо, братьям Дмитрию и Вадиму Рыляковым, Максиму Лалетину и Алексею Токареву есть что показать. Итак, не стесняйтесь, будьте как дома. Можете притоптывать, можете прихлопывать, потому что звучит группа «Союз М». Я надеюсь, вы неплохо размялись. А теперь успокойтесь, сядьте в кресло и приготовьтесь слушать следующего исполнителя, которого зовут Михаил Круг. Михаил Круг не является профессиональным музыкантом, потому что за песни, которые он сочиняет и поет, денег он не получает. Деньги он получает за то, что водит автомобиль. Во всяком случае, пока. Насколько я слышал, Михаила пригласили на гастроли по городам Германии. Вот вам и не профессионал. Итак, Михаил Круг поет песню «Катя». Выплели ленты скос. Катя лежит, как живая, из-под венца на погост. Значит, судьба такая. Сваты пришли к отцу.
сидели, сошлись вместе, значит, в покров к венцу. Так порешили с тестем. Хозяину земли крестьянству, уничтоженному в годы коллективизации, как классу посвящается. Катя красна, девчина, к свадьбе деньги считала, и на пуховую перину нежно белье вышивала. Но на ее беду в бурке большой казачий въехал в деревню ту. Опер для раскулачки, молод он был красив. Со стариками дерзок, кожаный френч носил. Выпить любил и делать, вот с голытьбой пришли. На раскулачку к бате, в горницу только зашли. Как опер увидел Катю, опер забыл про все. Глаз не сводил с Катерины, от раскулачки спасен. Как буду вам мужем и сыном, спорить отец не стал. С властью бы жить в покое, свадьбу переиграл. Думал, жалеть не стоит, в день на покров пошли. В избу вошли с кумачами, жизни себя лишила, в сердце под девичью грудь острый кинжал вонзила. Опер сослал отца, дружку сгноил в забое, волю